Я Александра Кутас, я из Днепропетровска, Украина. Я модель. Yeah, я сидела в кафе, читала книжку. У меня был обед, кажется, и ко мне подошла девушка, очень красивая девушка, сказала, что вы мне очень нравитесь. И я хочу. Я фотограф. Можно пригласить вас на фотосессию? Вот, ему устроили фотосессию буквально через несколько дней сразу же в парке. Осенью было очень красиво. Тогда скорее было не начало карьеры, а начало мечты, начало желания, начало какого-то такого идеи, типа что-то вот я очень хочу. А начало карьеры я бы все-таки обозначила прошлый год. Это было Рождество 2015-го, когда я увидела статью в интернете о том, что был, произошел первый показ в мире на Нью-Йоркской неделе моды с моделями с ограниченными физическими возможностями. И тогда я подумала, время пришло, и... И что-то... Я на самом деле в тот момент занималась другими вообще вещами. У меня был я, я была проектным менеджером, я была лидером проекта, мы писали проект про постройку пандуса в центре города. Ну, в общем, совсем с модой никак не связана деятельность. И в тот самый момент я подумала, нет, ну вот не простит вот та 16-летняя девочка, которая так сильно хотела и которая так это любит. В тот момент, когда это, наконец-то, стало происходить, это стало популярно в мире. И что сейчас э, я пропущу момент? Сегодня я на съемке с невероятно приятными людьми, стилистом, визажистом, фотографом. Мы делаем целую там несколько разных образов. В Нью-Йорке я не знала ни одного человека толком, то есть с которым бы я могла или позвонить, или как-то встретиться, или остановиться, тем более. Но было много-много желания и надо попробовать. Я просто поняла, что я себе не прощу, что была такая возможность. И я, я ее не воспользуюсь. Если бы мои родители знали, сколько, через сколько всего мне приходится тут вот, препятствие, сказать, ты сошла с моей домой. Меня как-то спросили: откуда у тебя такая уверенность в себе? Вот, я сказала, что я не чувствую. Я, я вообще не называла уверенным человеком. Но у меня есть очень серьезная уверенность в том, что я делаю. И для меня это как-то разные вещи. Я понимаю, что есть. Ну вот что должно быть, это нормально, что красивая девушка э, может быть э, в фэшн мире, если она не ходит, что это должно быть нормально, это не должно останавливать, потому что я помню, когда мне было 16, я отправляла фотографии в модельное агентство зарубежное, и говорили, вы очень красивая, нам очень нравятся ваши фотографии, ну просто так, так, такого нет. Why? Let's do it. We, we got to talking about disability, and I, I think that you know I, I do have a disability. I have schizophrenia, and I've basically in the illness through medication, exercise, and diet. I feel like there's just a huge amount of good that you can do by giving a voice to people who don't necessarily have it in their culture today. Себя, да, конечно, Я осталась, я остаюсь верна своим взглядам, своим принципам, тому, чему я хочу. Меня как-то в интервью спросили, что я считаю своим самым большим достижением. Ну, вот сейчас, своей там, карьерой модельной, например. Сперва начала думать, там, что я сделала. А потом подумала, самое большое достижение, что я продолжаю это делать. Хотя в какой-то момент кажется, зачем вообще? Жизнь была бы проще, если бы я, например, нашла какую-то... Ну, практиковала, например, психологом себе спокойно. И вроде как что-то дальше делала. Но, знаете, в какой-то момент я для себя поняла: моя жизнь никогда не будет простой. Она никогда не была простой. И она никогда не будет простой. И, наверное, поэтому очень важно, когда ты понимаешь, что твоя жизнь всегда будет достаточно сложной в каких-то аспектах. Когда она сложная ради чего-то очень большого, во что ты веришь, ради мечты, тогда как-то с этим, знаете, с этим проще жить. Это здорово. Если ты все равно прилагаешь усилия много усилий, лучше предлагать для чего-то большого и значимого для тебя лично.